Непроходящий кашель. Люди годами лечат свой кашель, не могут вылечиться. В чем причина? Объясняю. Дело в том, что ваш кашель, скорее всего, вызван застоем желчи. И у вас проблемы с желчеоттоком. И на наши легкие сильно влияет работа печени и желчного пузыря. А по психосоматике печени и желчный пузырь – это подавленный гнев. Вы много нервничаете, злитесь. Когда вы злитесь, у вас повышается температура тела, кровь густеет, желчь густеет. Соответственно, плюс еще, когда вы злитесь, у вас спазмируются все внутренние органы. Вот вам образуется застой. Вот ваша болезнь. А вы лечите легкие кашель, а нужно начинать совсем другого. И начинать нужно не с печени и желчного пузыря, а начинать нужно с ваших эмоций.